Занятие третье. Механизмы решений. Значит, о чем, собственно, у нас здесь речь? По большому счету, решение– это основа личности и судьбы человека. Как это работает? Вы подумали и приняли решение, ради чего стоит жить. Да, каковы ваши цели, как вы используете время, вы сражаетесь или сдаетесь. Да, это ваше решение. А решения определяют, что вы дальше будете делать, чему посвящать свою жизнь, вести себя достойно или по-разному. Да, то есть поэтому решения, все вопросы, которые мы рассматриваем, они важные. Да? В данном случае решение– это основа личности и судьбы, потому что вы подумали и дальше пошли делать. Или пошли ничего не менять, оставить все как есть, да? Колея. При этом, что желательно иметь в виду, что, ну как там, да, Оскар Хартман говорит, это для людей, не для всех, а тех, кто там куда-то идет, к успеху. 95% решений идут автоматически. Да, вам задается вопрос, вы на него отвечаете. Как правило, у вас нет времени так обдумать, просчитать, проанализировать. Вы даете, как правило, готовые ответы. А человек принимает осознанное решение, когда у него есть время подумать. Привычка думать быстро здесь и сейчас, да, и подбирать лучшие слова, принимать правильные решения, это как бы редко у кого. В основном человек принимает осознанные решения, в основном, когда он выделяет время для анализа своей жизни, анализа своих целевых установок, своих убеждений, своих ценностей, и он что-то там пересматривает. Да, тогда он действительно вмешивается в процесс принятия решений, да, в ход событий, и что-то осознанно на основе расчета того или иного, он что-то изменяет. Большинство решений, которые принимает человек, они идут на автопилоте. Вот как запрограммировано, так оно и выдается. Да, поэтому 95% автоматически решения принимаются, но у кого-то это почти 100% автоматически. Если нет привычки думать по определенному стандарту, по определенным правилам, а человек на гора выдает только то, что ему стучит в голову, это все автоматические решения. А чтобы они были осознанными, перед человеком должна стоять задача. Так, мне нужно подумать, проанализировать, взвесить, перебрать варианты, тогда он думает. А во всех остальных случаях это автоматические решения. Снизу постучали, и процесс пошел. Да, вот это нужно для себя четко зафиксировать. И чтобы у человека работал, ну, понятно, что на занятиях мы думаем, да, у нас есть блоки, и познаем новое, пересматриваем свои представления, и работаем над своими программами, да, мы много думаем по изменению себя. Да, мы совершенствуем себя, но чтобы мы двигались по жизни осознанно, мы должны думать вот о своей жизни, да, вот куда мы дальше идем, как мы распоряжаемся своими ресурсами теми или иными. Итак, что нам нужно? Чтобы мы могли подниматься выше, да, принимать более эффективные решения, как следствие свою жизнь сделать более эффективной, да, более лучшей, нам нужно рассмотреть, ну, мы не все принципы рассмотрим, да, принятия решений, но нам нужно проанализировать механизмы, как мы думаем, и поставить задачу усовершенствования вот этих механизмов по принятию решений. Да, вот, чтобы наши решения становились все более сильными, да, более лучшими. Типов принятия решений всего основных 3. Да? Подсознательное управление, то есть голова отдыхает, интеллект не работает, в подсознании записаны, ну, то, что с точки зрения человека правильно, и он выдает вот эти ответы. Да, когда интеллект не работает, то это означает, цели отключены, человек отказался от целей, от анализа, что не так, да, от исправления ошибок, от ответственности, потому что цель– это ответственность. А если ничего не менять, ну просто колея, делаешь то, что привык. Да? Когда человек отказывается от нового,
да, когда он не стремится к изменению, когда у него страх, лень думать и прочие пороки, они блокируют возможности. Ведь нормальное же, желай себе лучшего, желай себе большего, желай себе блага, успеха, карьеры, счастья, роста. Это ж нормальный подход. Это подсознательное управление, там, страх, лень, отказ от лучшего, от цели и так далее. Второй уровень управления – это осознанное управление, это рациональное начало. То есть человек понимает, как быть эффективным, как достигать каких-то значимых результатов. Да, и когда рациональное начало работает, то в конечном итоге человек, вот есть любая ситуация, да, нужно проанализировать, что не так, что мешает, убрать. Что нужно для достижения лучших результатов, для достижения цели, вот это нужно делать. Да? То есть рациональное мышление направлено на что? Я сажусь и думаю, мне нужен лучший результат, для этого лишний азарт, необходимое, что нужно научиться, что нужно сделать. Вот когда человек решает такую задачу, как мне прийти к желаемой цели, от чего освободиться, да? Что нужно изменить, что нужно сделать новое, да, для того, чтобы приблизиться к своей цели, у него начинает работать интеллект. Да. Есть цель, есть законы принятия решения, человек думает. Третий уровень – это сверхсознательное управление, когда кроме рационального, то есть люди, которые идут к успеху, у них, по крайней мере, вот эта рациональная составляющая работает. Закон успеха и расчет. Анализ, да, расчет. А сверхсознательное управление, когда подключается эзотерика в чистом виде, да, то есть когда у человека устанавливается связь со своей душой и с тонким миром. И у него появляется множество показателей, как понимать, насколько это решение правильное. Атман загорается хорошо, не загорается, все, что человек дальше будет делать, оно будет разрушать его. А нужно, чтобы то, что он будет делать дальше, усиливало его энергию, веру, чувства, связь с тонким миром, раскрытие потенциала. В этом случае атман загорается. Да, поэтому слушай свое сердце, да, поток духа, да, как реагируют высшие силы, будут ли они помогать, или под вот эту задачу, что человек принял решение, они отключают его от жизнеобеспечения. Так, бюджет уменьшаем в 3 раза, да что-то как бы энергии нет. И чем ближе человек подходит к правильному пониманию, это не важно, цели на всю жизнь, решение конкретной задачи, да, вот чем ближе он подходит к правильному пониманию, да, вот его связь с соответствующими силами, с соответствующими процессами, позитивная связь, они готовы поддерживать, она усиливается, да, поток духа усиливается. В идеале там общее состояние – это что? Включение всех чакр усиливается. Вот если эта идея, она дошла до остальных чакр, да, если не понимают, что, для чего, да, общее состояние, но это следующий шаг. Первый атман, поток духа, дальше где-то там при правильно проведенной мотивационной работе, духовной работе, состояние в целом усиливается, остальные чакры поддерживают. Ну и в конечном итоге это прямое общение с силами тонкого мира. Я что-то не понял. Вроде все правильно, они включаются, не хватает. Почему? Да, и дальше там вопросы, ответы, может быть, духовное целительство, какие-то пробки убирать, ну, доводить до результата, до определенного. Вот сверхсознательное управление – это уже эзотерика, это связь с душой, с тонким миром, с энергией, с информацией в чистом виде. С информацией, которая идет из тонкого мира.